Ну вот, короче, приехал, херня какая-то бежит, приехал машину помыть. Как бы ее уже помыл, как бы вот чистенько, сейчас пойду коврики уже мыть. Так один там уже валяется, надо помыть. О, бля. Здорово! Здорово. А ты откуда? Ну опять лес пришел. А, ты же здесь недалеко живешь. Че тебе надо? Помыть машину? Ну я машину помою, сейчас вот коврики хочу уже помыть. Пошли. А, ты помочь хочешь? Я тебя научу его. А, ну пошли. Проходи туда, Ну ладно. на ту сторону. Он Только бежит, не как и всё. уебись тут, возле тебя, блядь. Дыра, блядь, ёбаный. Вот, здесь, короче, вот. Ёбаный, вот. Вот. Надо аккуратно, смотри, чтобы они не уплыли, надо аккуратно ложить коврики. Ага. Вот так вот. Вот. Бля, аккуратно. Аккуратно. Ну а ты хуй хотел-то, ёбаный. Вот так прямо я заносишь нахуй. И хуяришь, ебать. Как придурок ебаный, вообще конченый. О, смотри. Уже получше стало? Ну да. Вот эту древеняку ебаную. Вот так хуяришь. Ебаный в рот, блядь. О, вот так хуяришь просто. Как... сука! Так, еще чуть-чуть осталось. Фу, блядь. Понимаешь? Да. О, сука. Вот, смотрите. Ну чистый. Давай второй. Ну да. Вот, надо его тоже аккуратно ложить. Ага. Да. Хорошо. Сука, блядь, с меня смотри. Ага. Ебанутая. Ну да. Ебать его в рот нахуй. Ты где ездил-то? Да там по полям на рыбалку ездил. На рыбалку? Ну. Можешь меня на рыбалку взять? Ну вот, собираемся. Хорошо. А ты большие мыл? Нет еще. А тебе надо помыть? Ну если хочешь, можешь помочь. Помогу. Пошли. Ну пошли. Охуенно, чипалкой мы. Ёб твою мать, блядь! Сука! Ты где ездил, ёбаный в рот? На говорю, на рыбалку ездили, там просто буксовали маленько. Ебать. Ёбаный в рот, блядь! Сука! Кто тебя, блядь, манерам научил, ёбаный в рот? Твой батя. Чего? Я говорю, отец. А, Твой. охуел! Придурок, ёбаный, нахуй. Подвезешь меня потом? Ну подвезу. Опять до того леса? Да. Ну докину. Хорошо. Ебать его в рот. Надо их сначала стряхнуть. Вот так. А, ну понял. Пошли теперь мыть нахуй. Хули ты, блядь, понял, придурок. Знаете, надо аккуратно, потому что впереди сидят дебилы всякие ебаные, обоссанные. Вот тебе тряпочка. О. Вот, и ты так берешь, аккуратненько моешь, чтобы у тебя, блядь, хуй встал на 4 сантиметра сразу. Нифига. Понял? Вот так протираешь сначала. Ну так, без особых усилий. Потом как начинаешь хуярить, но...
Понимаешь? Да, да. А ты, блядь. О, смотри, чистый? Да. Чистый. Второй коврик, водительское сиденье. О. Понял? Да. Угу. Хули ты такой, блядь, понятливый-то, ё-моё? А хули, что, я тупой, что ли? Я не знаю ещё. Склеишь там потом, ебало потом свое, понял? Ладно. Все, сильно не вымываем, так просто почищаем. Все, пошли. Ну, пошли. Пошли сюда, полезем. Видишь, тут солнце сейчас. Ну, Так. Вот. Понял? угу. Ой, блядь. Ну, ты не упади. А эти тоже туда надо переложить. Ладно, я так подумал, короче. Пойду, пока дойду. Там меня заберешь на повороте, понял? Ну ладно, давай. Давай. А? Побежал, блядь. Ну, спортсмен, сука. Ну вот как-то вот так вот. Вся машина обсохнет, колики тоже высохнут. Да и поеду. Ну вон, короче, выбросил на природу. Уже без машины так дошел. Костер, конечно, так себе. Угли бросаешь, тоже говно. Во! Это опять ты? Ты что делаешь? Здорово. Это что у тебя? Это жидкость для розжига. И что ты хочешь? У тебя костер хуево горит, я смотрю. Ну да. Ну а Ты что? хочешь полить? Да. Дими, блин! Нет, ты придурок? А, ей, блядь. Сука, она внутри горит, ёбаный, брат. Ур, блядь. Не подходи, сука. А, сука. Да, блядь, залезь обратно. Блядь. Ну вот, смотри. Ну да. Нормально? Ага. Ну. Рафальгул. Сука. Вылазь, тварь. Ёбаная. Заткнись, нахуй. Заткнись, сука. Заткнись, сука. Смотри. Нихуя не слушай. Ну я вижу. Только вонища сейчас, ебать. Понял. Мгм. Помог? Нет. Блядь. Ладно. Ну иди. Давай, ага. Ага. Петух, блин, конченый. Урод. Только весь костер мне запоганил. Чё? Че? Я пошел, давай. Ну иди нахер отсюда. Ну ты петух.
Нормальный был костер, нет, приперся, абориген недоразвитый. Короче, пошел пройтись по этому лесу. Ну как вы думаете? Подхожу я такой. Ну, как вы думаете? Этот олень мне здесь сидит, разводит костер. Ты мне костер разводишь? Да. А, ну прежний-то ты запорол. Че, застряла? Сука. Что это такое? Не знаю. Я пришел, уже здесь было. Это пиво? Да, Можно? ну попробуй. О! Сука, шпилек, пиздец. Сука. Побежал. Ёб твою мать, блядь! А, сука! Ты все, домой? А, давай! Давай. Нормально, что?